Всем привет, с вами Крипса, и я хочу обзорвать мод на мечи. Вот, сейчас я покажу. Вот эти мечи. Вот это вот все мечи, как на ПК. Здесь тоже такой же мод. Сейчас вот я их взял. Из чего давайте я их сначала скрафчу. Нужны алмазы. Я уже все подготовил. Дерево, камень. Простите, у меня тут, наверное, не слышно, как там, деревья из окна. Так, ладно. Вот. Да. Вот, как они крафтятся. Простите, мне смс-ка пришла. Вот. Как они крафтятся. Ну вот, я вам показал крафты. У меня даже таких 4. Ладно. Давайте начнем с самого, деревянного. И как сейчас я покажу, как они крафтят. Это смотрится от второго лица. Точнее, от F5. Ну, вы поняли. Так, ничего. Какого? Давайте. Давайте я сейчас возьму свинозомби. Что это я? Не хочу на бедных овечках проверять. Свинозомби. Берем свинозомби, стак и так, в руку их. Ну, давайте. У меня на что тут? Вот. Сейчас. Спавним. Ой. Я забыл. Сейчас, подождите. Давайте я сейчас включу ночь, чтобы они не горели. Ну, конечно, вот это вот. Всякое другое. Сейчас я их сразу включу. Так, вот, давайте. За сколько он будет ударов убивать? Этот меч. Кто мне... What the fuck? Вы все это видите? Это что? Скажите мне. Вы это видели? Вы точно это видели? Это что за баги? У меня лагает. У меня все лагает. Крипер бомбанул. Я сейчас умру. Не, ну вы видели этот баг? What the fuck? Это вообще... Ну ладно. Продолжаем. Так, ну ладно, мы поняли. Так, давайте еще одно заспавню. Я просто не понял, сколько ударов. Раз, два. Да, 2 удара? Окей. Этот... Вот так, так. Давайте... Вот, вы видите? Что за упоротые зомби? Вот, теперь у нас этот меч. Эй, слышь. На. С 2 ударов. Этот... На. 2 заспавнил. Да вот, видите, это что за упоротый свинозомби? Да кто меня... Вы это видите? Да сдохни! Вот... Я знаю, что это мод не доделан, но до такого это сущий ад. Ладно, давайте проверим, за сколько алмазный меч убьет. 1 и 2. Да твою... Еще покажу, попробую еще раз показать, что за это вот... Вроде я вам все показал, что тут. Давайте еще раз заспавним толпу свинозомби и попробуем их убить. Надеюсь, не будет так лагать. Уйти нафиг. Ой, хорошо, что я надел хоть какую-то броню. Ой, у меня прям жестко лагает. Еще если они... Блин, я сейчас чат открыл. Все, я умер. Да, я же сказал, что я... Ну ладно. Подписывайтесь, ставьте лайки. И всем пока-пока.